Так, ребят, всем привет. В общем, это видео будет больше разговорное. Конечно, сам по себе понимаю, что когда начинаешь смотреть видео про какую-то проблему, охота сразу ее решение увидеть, но тут важно вот в этом моменте немного послушать, потому что вот у меня была такая проблема на приоре на 126-м моторе. Получается, сточил ремень ГРМ, и нижний шкив крутился, получается, буксовал. Там слизанные эти грани были, а верхние шестерни, короче, стояли. Вот. Все, короче, завел, сделал. Клапана, как ни странно, не погнул в этом случае, но появился, короче, какой-то стук в двигателе. Вот видео я выкладывал, шурот. Сейчас прикреплю его, вот посмотрите. Может, кто сталкивался, что за звук вот на приоре 126 мотор? Как будто железный звук какой-то. Много разных версий было, в комментариях много кто что писал. Кто писал, что щуп задевает об коленвал, кто-то писал, что выжимной, короче, ну, много версий было. В итоге проблема была вообще в другом, то есть, в общем, я решил, короче, снять шкив и посмотреть, что там, потому что я увидел, что там стружка, короче, прям железная, то есть я снимаю шкив, обнаруживаю, что на шестерне, короче, коленвала вообще грани слизаны, сейчас видео тоже приложу. Вот грани, получается, наполовину слезала каким-то образом, и я забыл, получается, пластину поставить между шестерней и шкивом генератора. Вот, и получается, она как-то расшевелила там его, слезала, и он болтался там, короче, и был стук. То есть, вот я заметил, что в комментариях там много кто написал, что часто возникают такие проблемы, но люди не знают, то есть, чтобы не попасть на бабки, там в сервисе могут сказать, что вот, у тебя там движок застучал. Первым делом снимите шкив, шестерню и посмотрите, в каком вообще она состоянии. То есть я сам уже готов был, то есть, ну, не понимал, откуда звук, и сам готов был ехать в сервис, то есть, думал, в натуре движок застучал, капиталку делать. Вот, а оказалось все намного проще. То есть, первым делом снимайте шкив, смотрите шестерню, в каком она состоянии. Вот. Такие проблемы бывают на Весте, бывают на Приоре, ну, я думаю, и на 124-м, и на 120-м моторе тоже такие проблемы могут быть. То есть, вот, у кого есть такие проблемы, стук в двигателе, 126-м, Приора, первым делом лезьте туда. Вот, надеюсь, этот ролик будет вам полезен. Всем спасибо за просмотр и всем пока.